человеческая происходит и проходит под непосредственным водительством и защитой Бога, мы иногда забываем, что это действительно так. И мы это не только должны понимать теоретически, а должны все это перспективой обращать на собственную жизнь. Ведь и в нашей жизни очень часто многое совершается так, что нам не нравится это, иногда мы не понимаем, почему нас постигают те или иные события, особенно скорбные события, и иногда все это проводит, приводит до ропота, ропота на ситуацию, на ближних, на властей, и, конечно же, подспудно иногда доходит и ропота на Бога. А все потому, что мы, к сожалению, даже будучи верующими, хотим получить счастье здесь. И мы хотели бы понимать вот все, что происходит сегодня, и все это сегодняшнее должно каким-то образом давать удовольствие человеку, малое или большое. А когда Господь посылает и попускает какие-то скорби, мы говорим, за что, Господи? Мы вроде же не хуже других. Не понимая то, что Бог заботится о нашем вечном спасении, да, мы думаем о сегодняшнем дне, и даже мы верующие, вот каким-то образом свою веру где-то отводим в уголок, она нужна нам только для того, чтобы когда-то ей воспользоваться. Но Бог-то заботится о нас, любит нас настолько, что хотел бы, чтобы каждый человек спасся, но вся трагедия наша состоит в том, что Бог не хочет и не может нарушить нашу волю. Мы избираем спасение или погибель. А Бог хочет всем спасения. И даже те неприятности, те скорби, болезни, войны иногда, противостояния, мы не знаем подчас смысл всего этого происходящего, и особенно учитывая средства массовой информации, которые нагнетают ситуацию, и человек в растерянности, почему это происходит. И где мое место в этом мире? Так, чтобы я не погиб от шальной пули или от каких-то, казалось бы, случайных ситуаций. Но в жизни случайной ситуации не бывает, в этом-то и дело. Бог заботится о жизни каждого человека, и даже если вроде бы внезапно жизнь прекращается, Бог знает, почему Он это попускает. Он ведь заботится о нашей вечности. Не только для того, чтобы мы здесь прожили комфортно, а Он хочет, чтобы мы спаслись в вечности, жили с Ним, с Ним в бессмертии. И логика Божья не подчиняется человеческой логике. Мы думаем всегда эгоистически из собственного своего представления, собственной своей пользы. А Бог заботится о всех, таких нас разных, Иногда враждующих между собой, но Бог-то любит и меня и того, кто против меня. Он хочет, чтобы и он спасся. И вот этому как раз трагедия наша. Мы не можем уловить эту логику, да и не должны мы, только должны, обязаны подчиниться промыслу Божьему. и делать по человечески все, что зависит от нас для того, чтобы был мир в душе, не было ненависти, ропота, агрессии, все то, что разрушает.